Нажали? Нет, ничего не поменялось. Нажми еще раз. Даня, нажать надо еще раз. Нажать надо. Нажми еще раз. Нет, надо нажать. Просто так делаешь, ничего не получится. Смотри, вот мама нажимает. Вот, видишь, лампочки загорели. Смотри, Даня, давай, выключай. Вот мама нажала, выключились лампочки. Теперь ты давай нажми. Вот, видишь, загорели. Нажми, вон там загорелось, молодец. Нажми еще. Нажми. Вот, молодец. Вот, заработал. И вентилятор тоже. Молодец. Ой, молодец, выключил. Нажми еще раз. Нажми еще раз, выключи. Нажми. Сильнее надо нажимать. Нажми сильнее. Нет, надо нажать. Не просто задеть, а нажать. Значит, нажми сильнее. Как он, нет? Вот так. Вот. Вентилятор. Вентилятор большой размер вентилятора, он попадает, когда выключаешь. А выключаешь, он медленно останавливается. Так нам экшен же. Вот мама выключила, посмотри, сейчас останавливается. Вот это да. Как это? Нажми теперь еще раз. Давай, нажми. Не включили вентилятор. Нажми еще сильнее. Нажми. А свет? А свет включи? Свет включи. Там главное вентилятор говорит, остальное не важно. Да. Нажми, мама, вот так вот. Только сильнее нажимай.